Алексей, скажите, пожалуйста, что тут с моим диском, с геометрией моего диска? Расскажите, пожалуйста. Просто кривой. У вас геометрия диска нарушена, его нужно править, либо менять хуем собачьим. Так, может, лучше поправим? Да, и А сколько будет стоить правка? 500 рублей. 500 рублей? Правильно? Давайте поправим. Разъебем ему диск вообще. Шиномонтаж любой сложности, правка дисков тоже любой сложности. Выправляем до заводского состояния.